У нас началась освободительная операция с момента прорыва в Краматорск, конкретно на аэродром. Заняли мы его в составе 2-го БТГР 25-й бригады. После того, как мы там уже заняли позиции, нас перебросили на блокпосты. Я стоял на пятом блокпосте два с половиной месяца. При этом самый тяжелый бой был у нас с 4 на 5. С 9 вечера до 2 часов ночи был прорыв противника в складе одного танка, двух БМП, одной БМД ну и несколько десятков личного состава противника. Услышали звук тяжелой техники, и наши товарищи на кручине, которые стояли, 95-ка, сообщила, что видит к нам приближение колонны. Количество техники она нам не указывала. Ну, при их поддержке, хорошей поддержке артиллерии, было несколько машин еще до подхода к нам уничтожены. Ну, после того, как уже техника уже шла на нас, мы уже ее видели, уже были готовы к этому. Минные шлагбауны были вытянуты. Мои позиции находились от наших позиций немножко впереди, почти возле стелы. И есть у нас такой э, младший сержант Лебедев, который, э, гранатометчик мой, который здесь сделал выстрел с гранатомета, который попал под башню танка, которая была блокирована, и вести огонь она уже не могла. После этого танк наехал на минный шлагбаум и был останов... остановлен. Остальные две БМП одна сквозь нас прошла и к основным силам нашей группировки, которая там стояла. Они ее остановили и уничтожили. И вторую БМП, опять же, мой гранатометчик выстрелом из РПГ остановил БМП, которая последовательности, которая в последовательности э, наехала на, опять же, на второй минный шлагбаум. После того, как уже вроде бы все остановилось, личный состав, который был на бронетехнике, начал давать нам интенсивный отпор огнем. Ну, наши бойцы действовали решительно, дерзко и уничтожили силы противника. После этого на следующее утро мы подсчитали количество техники, которую мы уничтожили: количество одного танка, который разорвало полностью, двух БМП, одной боевой машины десанта и одной гражданской машины. Количество личного состава я указывать не буду. То есть были потери. Вот на этом война в Славянске была, я так считаю, закончена.